Ура! Мы дождались дождя. У нас гром, дождь. Вон что творится на улице. Ох, припустил! Вот это ливень! Ай, как классно! Тише, сына. Ух, как классно! Как дышится дождем. Здесь вот подержу, в этой стороне сверкает. Смотри, да, на руку мне капает сюда. Даже когда оно как сверкает. Ура! Дождик, ливень! Класс! Просто блаженство. И страшно, и красиво. Все небо, как светомузыка. Без остановки. Я первый раз такое явление природы вижу.